Добрый день, уважаемые слушатели! Сегодня мы с вами будем рассматривать коммуникативную компетентность, ее основные компоненты и модели. Очень важно понимать, что эффективность профессиональной деятельности педагогов зависит от большого количества факторов. И среди них особое место занимает именно коммуникативная компетентность, потому что она составляет ядро профессионализма учителя. Что же это такое? Это способность выслушивать и принимать во внимание мнение других, участвовать в дискуссии и защищать свою точку зрения, выступать на публике и устанавливать, поддерживать различные контакты, принимать решения и, конечно же, работать в команде и сотрудничать. Поэтому развитие коммуникативной компетенции педагога необходимо как в устном, так и письменном общении. Потому что наше общение – это порождение текста и его восприятие. Восприятие текста в письменной и устной форме. А любой текст решает различные коммуникативные задачи. Поэтому, конечно, педагог, который обладает коммуникативной компетентностью, он умеет вступать в любую коммуникацию, непринужденно общаться со своими обучающимися, с коллегами, с родителями, достигать желаемых результатов в общении, избегать нежелательных эффектов. И такой педагог, владея приемом профессионального общения, конечно, будет успешен. Я хотела бы внимание обратить на то, что коммуникативная компетентность состоит из следующих компонентов. Выделим основные. Конечно же, прежде всего, это мотивационный аспект. А что это такое? Это готовность каждого из вас к проявлению коммуникативной компетентности, о чем я говорила выше. Второй компонент – это когнитивный аспект, то есть это владение содержанием нашего профессионального общения. Третий – это поведенческий, то есть необходимо принять, что вы действительно каждый день включаетесь в профессиональное общение и проявляете компетентность коммуникативную в стандартных ситуациях, во время уроков, во время педагогических совещаний, но и не в стандартных ситуациях, когда к вам кто-то приходит из родителей и заявляет о какой-то проблеме, иногда даже в агрессивной форме. Четвертый компонент – это ценностно-смысловой аспект. То есть, когда вы понимаете, что коммуникативная компетенция, она является одним из элементов других компетенций. Вашей предметной компетенции, методической и цифровой. Еще важнейший компонент – это эмоционально-волевой аспект. Когда вы понимаете, что вы должны приложить усилия воли для того, чтобы коммуникативная компетентность, она была у вас сформирована. Педагог, не обладающий достаточным уровнем коммуникативной компетентности, не способен реализовать личностно ориентированные образовательные технологии. Он не готов гибко управлять процессом в ходе обучения и воспитания. Поэтому, конечно, очень важно, что мы наблюдаем зависимость коммуникативной компетентности от того стиля вашего профессионального общения, который вы выбираете в контексте выстраивания морально-психологического климата в классе, вашего демократизма и гуманизма общения, разных точек зрения на эффективность общения и на готовность вступать в контакт с каждым обучающимся и с педагогами. Развитие коммуникативной компетенции педагога – это один из способов самореализации участников образовательного процесса, в том числе, конечно же, в повышении качества образования. Очевидно, что каждый учитель должен развивать свою коммуникативную компетентность. Поэтому модель коммуникативной компетентности, она представлена именно следующим опытом вашего действия. Итак, мотивация. Она заключается в том, что вы выражаете интерес
именно к самореализации, к саморазвитию и понимаете, что вам необходимо профессионально развиваться. То есть вы отражаете через мотивационно-ценностный компонент ваш интерес именно к инновационной еще деятельности. Что касается когнитивного компонента, он как раз связан с самой сутью коммуникативной компетенции. Он связан с познанием другого человека. А значит, вы должны понимать, чтобы выстроить эффективное общение, вы должны стремиться познать другого человека, ученика, родителя, вашего коллегу. Очень важный компонент операционно-деятельностный, который содержит опыт проявления компетентности в различных, как я уже отмечала, в стандартных и нестандартных ситуациях. А значит, это и умение сохранить эмоциональное равновесие в нестандартной, да иногда агрессивной ситуации. Это и владение грамотной устной и письменной речью, в определенной степени владение ораторским искусством. Это умение публично представить результат своей работы. Это готовность отбирать оптимальные методы формы самопрезентации и уметь вырабатывать тактику, технику и стратегию активного взаимодействия с коллегами. Очень важно, что вы в рамках данного компонента учитесь и это представляете, учитесь организовывать совместную деятельность, объективно оценивайте ситуацию взаимодействия субъектов образовательного процесса, прогнозируете, обосновываете результаты эффективного взаимодействия с каждым обучающимся, с родителями. И все эти составляющие коммуникативной компетентности, они между собой ведь очень тесно связаны. И мы с вами в рамках занятий практических будем проходить различные тренинговые элементы. И это позволит вам как раз включиться в процесс и саморазвития. Поэтому, конечно, тренинговая работа– это широкие возможности. И в наших онлайн-занятиях задача именно, чтобы вы это прошли как активный слушатель. Конечно, очень важный вопрос, который меня очень интересует. Участвовали ли вы в каких-то тренингах по коммуникативной компетенции? Если нет, то начинайте с нашего онлайн-курса, а далее включайтесь в очные занятия. Какие же терминологические сочетания включает в себя коммуникативная компетентность? Очень важно, что впервые коммуникативная компетентность, она была применима именно в социальной психологии и рассматривалась именно как способность к установлению и поддержанию эффективных контактов на основе ресурсов, которые есть у каждого человека, на основе каких-то коммуникативных знаний и умений. Сразу хочу сказать, что нет единой точки зрения, но я хочу внимание обратить на несколько. Давайте посмотрим на мнение педагога-психолога, который внимание обращает, что коммуникативная компетентность– это целостная система именно психических и поведенческих характеристик человека. Другой педагог говорит о том, что коммуникативная компетентность– это способность устанавливать и поддерживать необходимые контакты. И по мнению педагога, эффективный процесс коммуникации характеризуется достижением взаимопонимания. А это самое важное, наверное, в нашей педагогической профессии. Внимание обращаем, что еще есть точка зрения, что коммуникативная компетентность, она очень важна именно в социальном плане, потому что мы каждый день, каждую минуту воспринимаем человека и его оцениваем. И вот этот процесс восприятия и даже определенные ожидания от поведения какого-либо человека в нашем окружении, это тоже коммуникативная компетентность. В то же время некоторые отмечают, что коммуникативная компетентность– это свобода. Свобода владения всеми коммуникативными средствами. Поэтому, конечно, нам очень важно понять, что же близко вам. Попробуйте через наше интерактивное задание это отметить. Таким образом, обобщая различные теоретические подходы к трактовке данного понятия, мы можем констатировать, что коммуникативная компетенция – это искусство общения. И эта компетентность является важным профессиональным и личностным ресурсом, благодаря которому
Каждый из вас, педагог, выстраивает взаимоотношения с обучающимися, с родителями и достигает в процессе профессионального общения поставленных профессиональных коммуникативных целей. Конечно, очень важно, чтобы через данные цели вы видели, что вы убеждаете, вы объясняете и вступаете, конечно же, в межличностные контакты. Поэтому, конечно, говоря о коммуникативной компетенции педагога, стоит подчеркнуть, что проявление педагогических коммуникативных знаний, коммуникативных умений и коммуникативных способностей должно происходить в процессе всей педагогической деятельности. И данное утверждение позволяет нам выделить такой компонент педагогической компетентности именно как коммуникация. При этом педагогическая коммуникация, она рассматривается не только как процесс передачи информации. По сравнению с обычным процессом коммуникации, наша педагогическая коммуникация – это взаимоотношения между двумя индивидами, но где каждый индивид, он является активным, в отличие от любой коммуникации, где может быть активный и пассивный субъект. Нам очень важно говорить именно об активной позиции и вас, и, конечно, ученика, и родителей, и ваших коллег. Поэтому очень важно, чтобы, когда мы говорим о коммуникативной компетенции, было важно отработать именно этот механизм активной позиции каждого из вас с учетом целей, мотивов и установок своего коммуникативного партнера. А это все наши субъекты образовательных отношений. Коллеги, спасибо. Я надеюсь, что вы сейчас еще просмотрите материал, прочитаете, а мы будем переходить уже к следующей лекции.